Місцевість тут така дивна якась. о Боже. Добре, треба тут все оглянути. О, добрий день. Добрий день. день. Ви бачили тут якісь підозрілі депод... предмети. Ні, не бачила. Я лише проходив. Я, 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 я ходил, ось проходив і я чекаю ані Ось. Он я уже годину жду поки мені рейс пройде, а пока що я ще чекаю на місці. Е, я ой, Так. я офіцер, я офіцер Вука. Я шукаю тут підозрілі предмети. Ви тут нічого не якісь там міни, не пістолети бомби не бачили? Та ви що? Хоч на горі рак слизно, звісно, ще ні. Я приїжджаю до своєї внучки. у меня есть дочка, она живет, ну, она живет в Дубае, и мне нужно к ней приехать. мы уже давно так 40 лет не виделись, за это время она уже подросла. Я уже тут минуту чекаю. С такими аэропортами, да. А если хотите, можете проверить мой чемодан. Mm. Добрый, -э добрый. Дякую вам, до побачли. До побачли. Добрий день, ви тут нічого підозрілого не бачили? Mm -hmm. Ой, <кхи> Ні. Просто я, я офіцер Віка, шукаю тут бомби. і міни, бомби і пістолети. Ви щось бачили підозрілого? Какие бомбы? Какие пистолеты? Нет, это аэропорт. Если бы кто-то подорвал, то я бы у меня не было уже. Вообще, я тут стою минуту. Я вообще тут газетки продаю со своей, с этой женщиной. Эм, добрый... Ой. Придите газетку. Не, дякую, добрый, ты побачили. Окей. Писано Окей. миллион, спробую доколось до допытаться. Так, я вроде бы всех допытал... О, а что это за человек? <титес> добрий день. Ой, добрий день. Так, я офіцер, я офіцер Віка шукаю тут міни, бомби і пістолети. А щось бачили підозрили? Нет, Нічого не бачу. Я мені вже в аеропорт, поскольку о, о, мій друг там жде. Ой, вы в Египте, и мне нужно туда прилететь на раскопки. Хм, так. Ой. Э мне нужно там раскопать тираннозаврам, мне сказали, ну или египтянок. потому что я археологий. Э, так, а что это у вас за фото? Ну, это моя старенькая фотка. Я там еще, ну, было еще тем. А фото за девочка. Моя, моя подружка. А, чего вы квиты держите? А, это просто она мне квиты дарует. Я квиты подарила. Хм. Можно я за фото себе заберу? Ну, окей. У мы с этой подружкой уже давно не виделись. Я зовут Аня. Добре, я проведу деякі розслідування, якщо я побачу цю дівчину, я обов'язково вам повідомлю. Ага, діка, качука. Я не до... Добре, дякую вам Бі. до побачення. Треба повідомити поліції. Це буде це році. Алло, а алло, так, ви мене чуєте? На вас не чую вас саме. Я, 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 никто в аэропорте ничего не бачил. Я допытал, я, я бачил одного человека с фото, и сказал, что у него пропала девчина. О, вот, да, вот. обижаюсь. Чекай. Ну да, не только. И кстати, Полина селка сказала, что она допытала рыбака, и она, он говорил, что нашел, что он, ну вот. Ведь ну, неделю назад видел человека, который отставил мины, и он был белый, ну, белыми волосами, белой кожей, и, ну, ну, ей рубашки. Mm. Э, и рубашки. Э, Часто до... полицейский. Э, до... э, добрый, я уже я уже вертаюсь. Что? Итак, ну хорошо. Ой! Ой! Э, э... Добре, все, я їду я назад. В поліцейськ в участку поліції. Так, привіт. Я побачила, я бачила, е, я бачила чоловіка, який сказав, що в нього пропала його, що в нього пропала його дівчина. Е, е, він попросив, щоб я провела розслідування, а ти? А? Ну я как сказать. Короче, я увидела рыбака, я его допросила, он скажет, что неделю назад он видел парня, который расставлял мины, и у него были белые волосы, ну там белая кожа, там вроде бы, и еще у него там ну, рубашка была, фладель его. Mm. Добре, зараз мы все рассказываем. Так мы сделали свою работу. Ну, молодцы. Я услышала вас разговор. Это хорошо. А теперь... А теперь дайте нам все справу забить за вас. А вы, мы... а вы пока идите отдыхайте. Ура, пончики! Не пончики! <как> пончики, но потом. А да. Э. зараз идите отдыхайте в машине. Я вас потом позову. Может, пончики? Скажу, что... Пончики должны ну, быть. Японцы. Я вам два пончики. Все равно из нас офицеров никто не ест. Держите. Не а да. один оставьте. Это на потом. Блэх. Так, ух ты, Фот. Ну что, вы прошли свое вы прошли все, что надо было, а? Эм, Да, мы прошли отлично. Сейчас ваше, сейчас ваши здание загружатся и я вам отправлю uh, вот эту почту. А пока что идите отдыхать в машине, Я вам потом позову, а после этого будете разбираться, окей? Добро. Цика... Так, более пришло. Идем, я искал. Пойдем, я Пойдем. Цикаво, чему именно в машине отдыхать? Ну, добро. Вот место, да можно отдыхать. Да.

а вот что это э, за, да. за сирена? А, это... Это типа наш, ну, будильник. А, понятно. А, типа, будильник. И вообще, идите да. сюда. Так, ну, блин, мы пришли. Так, сюда. Прикати, ребят. Так. Короче, я проанализовал эти ваши данные и выставок у нас два подрез... подозреваемых. У нас два подозреваемых. Да, кто это? и Маргар. Держите ваши документы. И идите сюда все, ко мне. Отлично. Вот ваши доку... документы. Документы. Да. И открытие есть. И посмотрите, кто виноват. Джей Болт и Гард Брай, как бы подозреваемые, поскольку один вы я придумал и я сказал, и там была запись, где они кого-то закапывают, а потом быстро уходят. И мне кажется, что они закопали эти тела, тела и сами убежали. Вот все. А пока идите их искать. А это кто? наша учительница Брайан, она тоже подозревает, поскольку она с их батькой тоже участвовала, а теперь идите на то и то же место, где они были. Что за Да. Так, ну добро.